больше не того шума. Может, к лучшему, тихо спросишь тишину. Вечер, тихо шепчешь, что пора за уроки сделать все, надо в сроки. Школа, я помню, на щеке блестит слеза, в горле скомкали слова. Последний звонок, последняя песня, последний раз мы вместе. Последний звонок, и все мы собрались здесь на последний урок. Время, через время станет воспоминанием детской жизни лучами. Каждый здесь надеждой побредет. Сегодня нам и весело, и грустно, ведь этот день – итог прекрасных лет. Нас всех переполняют чувства, нам всем и радостно, и нет. Мы помним все – улыбки, радость, слезы, обиды, споры, записи в дневник. В руках и в сердце первые заносы, мечты о сладком слове – выпускник. Да, были неприятные мгновения, и в этот светлый празднование час просим у учителей прощения за все то, что им стерпеть пришлось от нас. За все стихи, что мы не рассказали, за все шпаргалки, что пришлось искать, за то, что мы штыки все принимали и заставляли вас переживать. Мы на уроках громко говорили и отвечать тянулись не всегда. Домашки нас ужасно тяготили, казалось, ну не сделал, не беда. Особенно весной не до учебы, но как в апреле химию учить? Как в мае знать строение амебы? Уроки? Нет, весна, проснуться, жить. И мысль о том, что мы вас обижали, не появлялась в голове ничьей. Мы лишь недавно это осознали, наверное, все же стали чуть взрослей. Спасибо за терпение и силы, за то, что рук никто не опускал. Бывали мы порой невыносимы, но нас любили, каждый это знал. Вы видели, как мы росли и крепли, как ощущали первую любовь. Одни горели, а другие блекли, и это повторялось вновь и вновь. Как собственных детей нас обожали, порой, как их же думали убить. Вы вписаны на век сердце скрижали. Сегодня об этом можно говорить. Фундаментом для жизни школа стала. Есть все, чтобы построить крепкий дом, достичь вершин, дойти до пьедестала и в гости в класс родной зайти потом. И в этом есть свое очарование, ведь каждый взгляд и жест неповторим. За опыт, силу, мудрость и познание мы искренне вас всех благодарим. Что у тебя за спиной?
слезы, вся твоя жизнь, невозможные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителя, мы дарим розы. И все-таки сложно ни год и ни два забыть. Peace to love.